Сегодня наш рождественский камин, на котором, кстати, стоит портрет Хармса, как верно угадала Таня. Сегодня рядом с нашим камином расположен старый сундук. И предлагаю сегодня в него заглянуть. В этом году я еще не заглядывала в наш рождественский чемоданчик, поэтому вместе с вами это сделаю. Сначала здесь хранились новогодние украшения. Всякие рождественские эльфы, снежные шары. А потом книг тематических стало так много, что они заняли весь чемодан. Вот эту книгу я еще не показывала. Винни и Вильбур. Винни — это такая ведьмочка, симпатичная, довольно доброжелательная. Это ее кот Вильбур. И про них очень много историй сделано. Валери Томас и Корки Пол, авторы. В этом выпуске 5 историй, и первые из них посвящены Рождеству и зиме. Это такое очень ироничное, доброе и наполненное деталями повествования визуальное. Сама текстовая история занимает не очень много места и подходит для самостоятельного чтения или для неутомительного чтения с детьми, или для самостоятельного детского чтения. Она обладает такой симпатичной уютностью, волшебностью, насмешливостью. Бывают такие вот трюки с переворотом изображения. Дед Мороз тут застрял в камине, и потом выяснилось, что он не успевает разнести подарки. И тогда Винни и Вилли вызвались ему помочь. Ну, в общем, если у вас поблизости есть дети или сами любите полистать детские книги, то вполне могу порекомендовать серию про Винни и Вилли. Так, тут лежат рукодельные открытки. За последние 11 лет впервые не устраивали мы обмен с самодельными новогодними открытками. Они бывают очень изобретательные и красивые. Вот с подругами обмениваемся. Некоторые открытки склеены в виде коллажа, некоторые нарисованы акварелью, некоторые сделаны детьми наших участниц. Здесь бывает, вот, например, это рецепт миндального печенья, который я почти каждый год... Ой, все склеилось. Черт. Почти каждый год использую. Это такая елочная игрушка с рецептом. Вот это вышитая, причем это вышивал мужчина, портной. Вышитая елочная игрушка-открытка. Есть вот такие вот изобретательные всякие с бусинками. Из фетра. Коллаж. Вот это очень изящное. С волшебной пыльцой. Сияющий рисунок. Я это обожаю, могу часами рассказывать. Вот это вот у нас Лена. Она вообще такие удивительные коллажи делает. Такие аппликации. Танцующие ламы. Это был год змеи, и из яйца вылуплялась еще змея. Вот такая вот миленькая карточка. Фетровая. Из-за моего увлечения буктюбом в этом году не организовала я такой обмен. Суть обмена в том, что все участницы делают открытки друг другу. То есть я отправляю 15 и получаю 15 от разных людей. Свена Нурквиста рождественскую кашу я уже показывала. Это Тату и Пату. Такие персонажи для тоддлеров и детей до 1 класса. Айна Хавукайнен и Сами Тойвонен. В общем, это издательство «Рич» издает серию про странных персонажей инопланетных, которых зовут Тату и Пату. И они, ничего не зная о нашем мире, попадают в странные ситуации, смешные. И тут, в частности, эта ситуация касалась празднования Нового года. Как-то неожиданно сын мой полюбил этих Тату и Пату. Первую книжку я покупала в подарок, а вторую пришлось точно такую же купить нам, потому что он все время спрашивал, когда будут Тату и Пату, давай их почитаем. Так, ну вот из всяких заграничных путешествий тоже приезжают к нам разные истории. Завтра мы, кстати, будем елку ставить. Так что, может быть, достану эту историю и каким-то образом ее применю. История рождественских традиций. А вот как встречали Новый год в разных странах. Это я с книжного обменника принесла, такое еще советское издание. Эту книжку заказала на Лабиринте, не зная, что она из себя представляет, где живет снеговик Тьерри Дидье. И что-то мне показались иллюстрации какими-то очень мрачными. Хотя потом я стала смотреть, вроде бы они симпатичные. Здесь лесные жители снеговика сначала слепили, подружились с ним, а потом он растаял. А потом они стали думать, где же он? И до них дошло, что он растаял и превратился в воду, вода испарилась, превратилась в облако. Так как бы ненавязчиво в рождественской истории детям рассказывается про то, что, круговорот воды в природе происходит. Герой отправляется в путешествие вслед за облаком. И однажды видят своего снеговика-пуговку.
Так, это снова открытки. Ну, я не знаю, не буду, наверное, больше их показывать. Если кому-то интересно, напишите, может быть, в другом видео еще новогоднем покажу. Это отличные занималки зимние. Я их тоже показывала в отдельном видео про зимние книжки детские. Очень люблю «Зиму» Мишки Бруно. Это тоже книга для тоддлеров, то есть для детей 2-3 лет, ну, там до 5, может быть. Но у нас и вот в 5 лет дети их любили. Очень уютные книжки с красивыми иллюстрациями, рассказывающие о разных сезонных занятиях приятных, без интернета. Такой этот юный натуралист. Про Мишку Бруно у меня же тоже есть видео. Тони Глиммердал, Марии Паар. Мне очень понравилось «Вафельное сердце». И по стилю, и по содержанию. А Тони Глиммердал – это зимняя история Марии Паар. Почему-то я не отнеслась к ней с такой же страстью, как к «Вафельному сердцу», поэтому так никогда и не дочитала. Несколько раз мы начинали ее читать с дочерью, и это еще предстоит с ней познакомиться когда-нибудь. Так, это снова открытки рукодельные. Это самое большое рождественское дерево. История для малышей на английском языке про то, как мышки выбирали елку. Это я из Варшавы привозила 1 000 000 лет назад, когда у нас еще не продавалось такого классного декора рождественского. Марус Иванович с иллюстрациями Канашевича. Это Мелик Пашаев переиздавал. Канашевич такой интересный, такой знаковый советский детский иллюстратор, поэтому я взяла Марус Ивановича с его иллюстрациями. Я уже показывала книги Свена Нордквиста, посвященные Рождеству, Дед Мороз механический, Рождество в домике Петсона, про старика Петсона и его милого кота Финдуса. Вот Рождество в домике Петсона просто чудесная иллюстрация, украшают, поэтому рекомендую с этой книгой познакомиться. Подробнее о ней в отдельном видео. Я уже рассказала. Это такая интересная традиция современная. Эльф на полке. К ней прилагается эльф. В общем, это такая американская игрушка, мне кажется, годов из 60-х. И в одной американской семье была такая традиция, что эльф каждый день прятался где-то в другом месте. Он прятался в разных местах дома, дети его могли искать. Это была такая игра. Ну и также у него была миссия наблюдать за тем, как дети себя ведут, чтобы потом докладывать Санте. Ну, такая идея, конечно, специфическая о шпионе Санты. Но идея с тем, чтобы прятать везде эльфа по дому и находить его то на книжной полке, то в кухонном шкафу, она очень прижилась, стала популярна. Возможно, в Пинтересте вы видели, как остроумно мама придумывает, куда бы посадить на следующее утро эльфа. То есть дети утром встают и ищут, где эльф. Это такая милая игра. В общем, вот эта семья, в которой традицию эту придумали, она неплохой бизнес сделала, потому что в мире интернета эльф стал супер трендом. Так, это стикербук про свинку Пеппу рождественскую. Это «Полярный экспресс» книга, по которой был снят мультик. Мне очень нравится мультик «Полярный экспресс». Я в обзоре рождественских фильмов его упоминаю. Но книга сама по себе, при том, что здесь немного текста, и картины такие вроде бы минималистичные, но она очень атмосферная, приятная. Она была какая-то дорогущая. Я вначале думала, да нафига? Но когда муж ее купил нам в подарок с детьми, я подумала, как все-таки хорошо, что он ее купил, потому что она чудесная. Есть в ней что-то такое очень приятное. «На снегу и под снегом» показывала книгу в зимних детских книгах. Паустовский «Растрепанный воробей». То есть Стрекоза переиздала такую советскую книжку. Паустовский все-таки он замечательный. Как вот тут в ларьке мороженое жил этот воробей, и там была сорока. Что-то я уже не помню, давно мы не перечитывали эту историю. Но она такая добрая и зимняя. Даже Некрасов тут лежит, мужичок с ноготок. Это на английском языке «Письма рождественского деда». Мы сначала эту книгу купили в букинисте, каком-то английском или американском. А потом уже ее переиздали на русском языке, и на русском мы тоже ее купили. Маури Кунас, «В гостях у Санта-Клауса». Это серия финского, как я понимаю, автора. Она и красиво, так весело нарисованная. И вроде бы история хорошая, но тут есть некоторые факты, которые меня угнетают. Например, гномы, которые работают на Деда Мороза, живут как гастарбайтеры на двухэтажных кроватях. Их жены живут в отдельных рекреациях вместе с детьми. Некоторые взгляды на устройство мира настолько меня задели, что я эту книгу не взлюбила. Сейчас вот слышу от многих
буктюберов такие добрые слова об этой книге, вернее, об этом авторе из серии его книг. Но подумала, ну ладно, может, я к нему предубеждена, прочитаю еще раз. В общем, я эту книгу купила в подарок и даже дарить не стала, потому что мне показалось каким-то преступным вообще такие книги дарить. «Волшебные санки» — это тоже сказки Лисьего леса. Это очень популярная британская серия с такими рисунками характерными. Они чем-то на Беатрис Поттер похожи. И они всегда очень уютные, очень лесные, в таком английском стиле. Здесь зверята нашли в лесу санки Деда Мороза и попали к нему в волшебную деревню. Красиво проиллюстрированная история, к которой я с удовольствием возвращаюсь. Это из серии «Ретраут» Сюзанны Бернер про Карлхена. Очень мы любим этого персонажа. И, конечно же, приобрели новогоднюю книжку про него. Мне нравится рисовка. Здесь очень много маленьких деталей, и познавательных, и для наблюдения. С малышом читать это очень полезно. Так что детям от 1,5, даже от года, 1,5 лет, эту книжку можно смело дарить. А это та же история про Винни и Вильбура, как они помогали Санте. Тоже сначала купили ее на английском языке, а потом ее на русском переиздали. Вот в сборнике, с которого я начала этот обзор. «Лучший подарок на Рождество». Своеобразная история, в которой есть какие-то отсылки и к «Ветру в ивах», и еще каким-то хрестоматийным историям. Такая она неоднозначная мне показалась. Тоже я купила в подарок, а дарить не стала, потому что мне показалось, что она не дотягивает до моих высоких стандартов. Однако каждый год ее перечитываю теперь сама, и, в общем-то, мне нравится. Ой, про эту книгу я совсем забыла в этом году. Это книга «Адвент». Здесь задания и сказка, такие приключения с поделками, которые можно с детьми делать и двигаться по некой истории, типа квеста такого рождественского, который сделала мама, вернее, блога мама Лиза Арье. Она живет в Израиле, но сама по происхождению русская. И тут такая вот смесь заграничных технологий, нового взгляда на крафты детские и нашего привычного такого менталитета. Вот я даже вырезала тут героев. Какой-то год пыталась заниматься этим с детьми, но не хватило моего пыла мамского. Ждет она своего часа еще. Это еще одна «Мистер Виллобис Christmas Tree». Это такая тоже винтажная книжка на английском языке про новогоднюю елку. Я, кстати, не читала еще эту книгу, хотя она уже несколько лет у нас. Что-то она мимо меня проходит. Видимо, муж с детьми читали. Красиво издана, надо поинтересоваться ею. Это такой тоже вот календарь ожидания Нового года на 14 дней. Сюда вкладываются, в эти кармашки вкладываются разные задания. Нарядить елку, вспомнить, что было классного в течение года. Это открытки со времен посткроссинга. Тут у меня лежат Паддингтон. Вот этот вот снеговик знаменитый. Ну, в общем-то, и все. Вот такие штуковины хранятся в нашем сундуке с новогодними книжками. Спасибо, что были со мной. Встретимся в новых выпусках. Пока.